Здравия всем слушателям, подписчикам моего канала. В этом видео предлагаю вам показать и доказать, что мировой эфир существует. И давно существуют бестопливные генераторы, которые известны были и прошлым цивилизациям, но и в наше время они были просто повторены, и они уже существуют. Нужно нам это, потому что, как говорил Циолковский, в золотой век войдут люди, которые научатся объединяться. Потому что объединение усиливает ауры людей и усиливает их устремления. И, например, то, что в современном мире запрещено, для подобных людей оно будет разрешено, потому что они сами себе откроют новые горизонты и сделают лучше из себя свою жизнь и помогут другим. Прежде чем мы приступим, напоминаю, что на главной странице канала есть ссылки. Нажмете на кнопочку ссылки или еще, и вы увидите другие мои социальные сети. В Телеграме, например, меньше цензуры, будет больше информации по данной тематике. Либо посмотрите там, где вам удобно. Действительно, даже тот же самый Менделеев еще буквально 100 лет назад как раз ставил в основу всего мировой эфир. Да, изобретатель этой периодической системы, которая применяется по всему миру, но эфир в ней был запрещен. Если мы посмотрим на его изначальную таблицу, то там присутствует этот нулевой элемент. Он назвал у него ньютоний, или просто эфир. Его исключили, забыли, зато таблицей прекрасно пользуются. Так может, это не было никакого основания? Были, потому что вот перед вами, например, работа Валерия Михайловича Лобова. Он напоминал как раз информацию древних цивилизаций, а именно кольцевую науку Руси, которую в свое время передали Пушкину и волхвы, потому что это совершенно другая система периодических химических элементов, их взаимодействия, и, конечно же, все это связано с эфиром. Это к тому, что гении были и в древности, и в наше время они есть, просто они никому не интересны. Тот же самый Юрий Степанович Рыбников, он создал серию знаний, в первую очередь периодическую систему атомов древних русов напомнил, счет русов напомнил, предметный, как раз показал вот этот колодар, где нет никаких отставаний от циклов природы. И опять же, это совершенно другая химия, физика. Но это никому не интересно. Притом, если использовать русский язык, то все четко и понятно. Он это назвал русская православная элементарная система единства периодичности электроатомов Вселенной. То есть вся материя состоит из электричества. А электричество это и есть эфир. И поэтому у нас такая химия недоделанная. Опять же, изначальная вся химия называется алхимия, потому что руна ал это тоже славянская руна. Поэтому алхимия это вся химия, а мы имеем то, что имеем. Но самое смешное, что об эфире прекрасно говорил и Ломоносов в том же 18 веке. Он, изучая природу искусственного электричества, атмосферного электричества, эфирного электричества, пришел к выводу, что это одно и то же электричество. Просто находящееся в разных состояниях, разными способами получено, но все это одно и то же. И если мы видели, что в химии эфир запрещен, то в физике он давно известен и подтвержден научно. И называется он поток нейтрино. Очень легкие нейтральные фундаментальные частицы. Образуются при бета-распадах, в атомных ядрах, в ядрах реакций в звездах, в реакторах, на ускорителях, и в ряде других процессов. Вот это реликтовое нейтринное излучение, излучение от Солнца, звезд, это как раз и есть этот эфир. Почему я это говорю? Потому что за каждого из нас за секунду проходят миллиарды нейтрино в секунду. Вот он и есть этот эфир, о котором прекрасно знают физики. Но если это понимать, то надо понимать, что поток, идущий от реликтового излучения, от звезд, от Солнца, это есть как бы энергия сжатия для нашего Солнца. Но когда наше Солнце тоже дает поток нейтрино, это энергия расширения. И вот там, где встречается энергия сжатия, энергия расширения, образуется гравитация. И, соответственно, она не в центре системы, а как раз там, где встречаются эти стоячие волны. Это я вам рассказывал, показывая другие темы о строении Земли. Почему? Потому что перед нами как раз антигравитационный двигатель. И возможность перемещения в пространстве без топлива. Но самое смешное, что бестопливные генераторы на 5-6 киловатт известны, изобретены и выпущены в наше время. И работают они на нейтрино. То есть вот этот бестопливный генератор, который вы видите,
Он изобретен, внедрен и изучается для массового производства. И называется Neutrino Power Cube. Известен он давным-давно. Почему? Здесь нейтрино применено. Здесь применен этот принцип нейтрино, в который нейтрино, взаимодействуя с атомами графена, приводя их в колебания, дают эту свободную энергию. То есть вечный двигатель, который в обезьяньей науке запрещен, но он существует в наше время. И схема его элементарная. А почему графен? Потому что это углерод. Мы тоже состоим из углерода. Поэтому эти нейтрино взаимодействуют с живыми существами, с человеком. Нет человека, нет как раз и алхимии. Притом таких генераторов масса, где нет никакого топлива, зато можно получать огромное количество электричества. Вот генератор Ван де Графа, на подобных генераторах получали, например, 1 000 000 ватт в 1952 еще году. Обратите внимание на эти синенькие стрелочки, на эти круговые сферы, на которых собирается заряд. Они почему-то очень сильно напоминают, что? Купола храмов. Опять же, здесь вся энергия получается просто из-за движения ленты. Ну, и заземления этого устройства. То есть элементарная конструкция, которая может стоять в каждом доме, но она запрещена, не используется. Здесь счетчик негде прикрутить. Вот и все. В Швейцарии давным-давно существует община. Метерника она называется. Десятки лет вот этот бестопливный генератор и многие другие на этих же принципах дают этой общине всю энергию для жизни, для мастерских. То есть общая мощность устройства там 740 киловатт. Какое топливо? Никакое. Его просто нет. Все ссылки на используемый материал, как всегда, в описании под видео. Тот же самый заголовок из газеты 21 года, 1921. Электричество, полученное из воздуха, приводит в движение автомобиль. То есть это автомобиль Николы Теслы, работающий на чистом эфирном электричестве, самозаряжающийся автомобиль. Вот эти вот шарики, там как раз находится амальгама ртути, еще одно запрещенное вещество. Потому что она как раз проще всего тоже работать с тем же эфиром, накоплением электричества, передачей. Существовали ли подобные технологии? Да, существовали, использовались, но они для нас запрещены. Они же существовали не только в движущихся объектах типа автомобилях, но и в летающих тарелках. Перед вами англичан Джон Сёрл. Он еще в 1946 году делал подобные модели. Опять же, топлива никакого, только магниты. Соответственно, могли поднимать эти устройства груз до 40 тонн. То есть в форме летающих тарелок. То есть те технологии, которые параллельные цивилизации в наше время прекрасно используют. Но никаких этих технологий в жизнь не было внедрено. Потому что его основным условием было что? Отсутствие использования их в военном деле. А такую гарантию реально никто ему не мог дать. Поэтому это все осталось в теории, в его экспериментах. Но это возможно. Это прекрасно возможно. То есть перемещаться без топлива. Не только по Земле, но и в других средах. Поэтому древние, которые писали нам Виманику Шастра, мы тоже видим вот эти сферы, где, ну, скажем по секрету, находится ртутная амальгама, что я показывал в других видео. И они используют вот эти стоячие волны. Потоки нейтрино, стоячие волны между планетами, в том числе между звездами, для бестопливного, наиболее скоростного передвижения. Вот и весь секрет. Опять же, нам это все закрыто. То же самое я вам показывал в предыдущих видео, что вот перед вами простая атмосферная электростанция, тоже бестопливный генератор. Но если присмотреться к ней повнимательнее, мы увидим, что храмы прошлых цивилизаций, которые как раз накапливали электричество в этих куполах, и служили они для накопления электричества, для передачи сигналов, то есть информации, и для передачи этого электричества на потребителей, то есть местных жителей. То есть базовые станции связи и передачи приема энергии, это как раз храмы, которые тоже стояли на местах силы Земли, то есть на силовых линиях. Они же служили линиями по передаче энергии и информации. Вот и весь секрет. Этот секрет хорошо виден в наше время, потому что сверху у вас компьютерная плата, а снизу пирамиды майя в Мексике. То есть при наложении мы видим, что все как бы одинаково похоже, только мы используем минимальные технические возможности, а они пользуются максимальным суперкомпьютером, имеющимся в нашем наличии, то есть самой Землей. Вот и весь секрет. То есть это максимальные возможности, максимальная энергия.
максимальные расчетные возможности, связь, передача энергии, перемещение. Но в наше время это запрещено. Запрещено. Я тоже показывал, но недавнее открытие ученых показывает, что те же пирамидальные комплексы Египта, опять же, это резонаторы, связанные с центром Земли, совершенно другие конструкции, уходящие в глубину там, на сотни метров. А опять же, они все встроены в галактический уровень. То есть у нас есть метавселенная, вселенная, галактика, Солнечная система, ну и уже наш мир. И все эти энергии принимает кристалл Земли и перераспределяет через как раз пирамиды. А пирамиды идут уже на храмы, эта информация. То есть так это и работает. То есть потоки, идущие сверху, потоки, идущие снизу. С этими энергиями работают пирамиды и храмы. У прошлых цивилизаций, ну понятно, если не нарушать правила. Потому что в современном мире это все запрещено, забыто, этого не может быть. Но это принципы работы Вселенной. И, кстати, я много раз напоминал, основной принцип построения Вселенной у славян, который вы видите во всех культурах мира, он постоянно напоминается. Этот принцип Рамха. То есть Ра — это и есть этот первозданный свет, поток нейтрино, эфир. Он формирует материю. Скорее всего, просто электрическую материю. Да, уже эта материя начинает давать свой поток. Ха, положительная сила, то есть это сила света Солнца, в том числе и Солнце, которое находится у нас в Земле, потому что символ Земли это буква Х. Опять же, все не просто так, потому что это и есть, как создается материя, как создается, опять же, то свечение, что мы видим. Понятно, понятно. Об этом знает и уже и современная наука. Она признала, что да, мир состоит из троичности. Великий триглав. То есть темная материя, темная энергия. И та материя, которую они хотя бы видят, то есть межгалактический газ, звезды и прочее, это всего 4%. То есть, скорее всего, М это вот эта материя, темная энергия это как раз Ра, ну а темная материя неизвестная это как раз Ха, те планеты и Солнце, которые они еще не видят из-за их интересного излучения, которое идет изнутри самой планеты. Но наука это доказала. Поэтому, если вы когда-нибудь встретите перед собой какую-то ученую обезьяну, которая начнет вам рассказывать, что наука обо всем знает, напомните ей, что наука что-то слышала о 4% видимой материи. Но если заглянуть в атом этой материи, то мы узнаем, что только 1 миллиардная часть этого атома занята веществом. То есть наука ничего не знает даже о материи, не то что о том, что она не видит. Если к этому присовокупить, что она-то смотрит на четырехмерное пространство, а самое большое пространство, которое было известно древним, это 65 536 мерностей в степени 4096. Тогда вы хоть начнете понимать, если у вас сохранилась хоть капля человечности, вы не превратились в эту обезьяну или удобрение для этих обезьян, что вы ничего не знаете об окружающем мире. Современная обезьянья наука — это не изучение мира, а делать так, чтобы никто не знал, как этот мир устроен и как он работает. А просто служил удобрением для обезьян. Или превращался, деградировал до уровня обезьян. Вот и все. Ну а чтобы этого не произошло, древние нам оставляли подсказки, в первую очередь в символах, которые я уже показывал. Вот она, лодка Ра, на которой плывет Ра. Это первозданный свет. Его изначально охраняет Сет. Это свет звезд, ну, который оберегает его от Апопа, этого змея. Змеи — это циклы. А вот Гор, который поражает как бы рептилию. Зачем это надо знать? Ну, потому что древние как раз предупреждали этой птицы Ра, она же Феникс, она же первая птица в изначальном символизме, а как раз тот же Гор и Сет вместе создавали единое двухголовое божество, потому что одна из них, этих голов, это голова сокола. Вместе это и получается Рарок, то, что славяне знали, имели, несли во все культуры, ну потом эти культуры как бы искажались, но смысл оставался прежним, что это двухглавая птица, это как раз Рарок, и она есть и в Египте, и у хетов, по всему Ближнему, Дальнему Востоку, и даже в Америке. А изначально вот красная стрелочка, древние нас предупреждали в этот поток Ра, идущий изначально с высших планов, потому что ближний к нам поток — это поток Рог или Рог.
Да, это Сварог, прадедушка. Как раз мы внуки Сварога. То есть это наш дедушка. Высший план, это правнуки высшего. То есть высших этих излучений. А дети мы дочь Бога. И когда называется Ярила, я это Ра. Ра это как раз первозданный свет, который спускает в том числе и Ярила. И все это есть и у древних. И скажете, ну нам-то это зачем надо? Потому что у славян есть единый Бог. Называется он Род. Это взаимодействие энергий, которые мужских и женских. То есть энергии сжатия и расширения. Даже тот же наш кодон ДНК, в котором 3 символа, он имеет 64 значения. Если мы развернем этот символ рода, или янь-инь, славянинь, отсюда именно происходит, то мы получим эти 64 значения. То есть это астрономия, астрология и изучение информации, которая содержится в этих потоках. Ну, а, например, двоичный байт содержит 256 значений. Это то, что в компьютерах применяется. Но это же применено и в человеке. Потому что, чтобы вы получились, нужна вот такая птица рода. Это 254 ваших предка. А вы 255. И чтобы получилось продолжение, нужен еще один ваш партнер. Там мужчина, женщина. Получается 256. Вот это и есть строение вашей родовой программы. Об этом говорил в том числе и гражданин Чудинов. Вот на канале Валерий. Это видео, перейдите, посмотрите, что он рассказывал там. Вот главное, что там интересно сейчас, что ДНК содержит 1 миллионную той информации, которая нам нужна для жизни. Вопрос, откуда же все остальная информация, чтобы тело человека просто не развалилось? Из эфира. То есть ДНК это приемная антенна, которая принимает не только энергию, но и информацию из эфира, которая нужна для нашего существования. Она же поток Ра, она же нейтрино, она же в химии эфир. То есть, а люди как раз магниты. И как раз магниты построены на углероде, на котором и построен как раз графен, который именно он только и взаимодействует с этим потоком нейтрино. А фактически наша душа. Вот зачем это нужно знать. Вот почему мы используем эти круговые системы славянские. Если посмотреть на как раз чертог расы, мы видим этот символ Ра. Потому что раса это белый чистый. То есть белый чистый изначальный свет. Из которого получается как раз и белые люди. Бог есть любовь. Они должны нести эту любовь, то есть понимание причинно-следственных связей. Как этот мир устроен, как он работает. И имеет 16 энергоновых каналов. Остальные виды живых существ имеют другие каналы, другие приемные антенны. Почему межвидовое скрещивание приводит к чему? К появлению новых видов. Но эти новые виды уже не имеют отношения никакого к своим родовым ветвям. Из-за того, что это перемешивание. Совершенно другая информация. Об этом я в «Тайнах крови» говорил. Перейдите, посмотрите. Ну и напоминаю, что как раз вот этот поток Ра мы получаем в свою душу. То есть Ра это сверхсознание. Получаем мы его в подсознание, это солнечное сплетение, получается там подсознание находится, 99% нас, а в голове у нас находится сознание. И только когда человек сможет это все структурировать, получается человек разумный, который имеет 3 уровня этого бытия, еще один великий 3 глав. Ну а для того, чтобы увидеть этот поток Ра, нужно просто посмотреть ночью на небо, и увидеть, что в центре вот этого всего потока есть полярная звезда. Откуда ее такая важность во всех мифологиях, религиях. Постоянно она присутствует, эта богиня. Ну, полярная звезда, она огромная. То есть ее диаметр 23 раза больше, чем у нашего Солнца. Светимость 2500 раз больше. То есть это та твердь, что излучает Ра. То есть твердь, первоисток Ра. Та Ра, полярная звезда. Как раз она и показывает вот эта лодка этого Ра, который плывет. Ну, это те великие пути, по которым человек идет. Их 4. Ну, и противостоять 4 великим ветрам, которые стремятся помешать человеку достижению своей цели. То есть 4 энергии расширения, 4 энергии сжатия. Что вы сможете преодолеть, то и получится. А у богини Тары славянской кто брат? Она младшая сестра бога Тарха. Ну, еще ее называют Тарина, Тая, Табите. А Тарх, дождь бог, Перунович, это строение нашей земли. Опять же, древние нам это все оставили, для того, чтобы мы понимали, кто мы, где мы, как это все работает. Ну и помните, если вы как все-таки не произошли от обезьян или не деградировали до их уровня, то
Вы можете помочь сделать и свою жизнь лучше, и своим примером помочь другим. Вот и весь секрет. И помните, повторение мать учения, но информация никогда с первого раза не усваивается. Смотрите видео столько раз, сколько нужно. Опять же, все ссылки на используемые материалы в описании под видео, плюс интернет вам в помощь. Ну, не превращайтесь все-таки в четвертую обезьяну нашего времени, которая, уткнувшись в гаджет, ничего не видит, не слышит и не пишет. Если вам понравилась информация, для увеличения здравомыслия напишите ваш комментарий, поставьте лайк, поделитесь информацией в социальных сетях, тогда здравомыслие станет больше. Ну и людей, объединенных здравомыслием, станет больше, и тогда невозможное станет возможным. Дополнительная информация в конечных заставках к видео, там огромное количество заставок, информации на эту тему, как работает Вселенная, как это применить, ну и в том числе бестопливные технологии. Также переходите на мой сайт, ссылка есть в первом закрепленном комментарии под каждым видео. Там размещены мои статьи, в том числе и запрещенные на других платформах. Плюс там же существует и магазин. Магазин существует для тех, кто хочет и может поддержать мою деятельность, для того, чтобы я ее и продолжал. Я же смогу вам содействовать в том, чтобы вы узнали свое предназначение по дате рождения, либо освоили силу живой воды, проводили измерения, которые помогут понимать, что вы едите, что пьете. Плюс получили лучшие натуральные витамины, именно Иван-чай. Плюс, опять же, сила живой воды – это водород и озон. Именно эти две структуры воды помогают нам сохранить здоровье и вылечиться от любых болезней, потому что они универсальны, подходят как одному человеку, как и всем членам семьи. И один раз купленные не требуют других расходников. Плюс, например, детектор электромагнитного излучения. Мы все живем в городах, а там огромное количество электромагнитных полей. И имея эти простые измерительные приборы, вы сможете не попадать под их влияние, а значит будете меньше болеть и дольше просто проживете без лекарств.